Приветствую вас на моем канале. Сегодня свяжем такой красивый чепчик. Нам понадобится 2 мерки для обхвата головы и для глубины шапочки. Вязать будем из пряжи Lana Gatta Class в составе ангора и меринос на 50 метров 125 грамм. Вязать я буду в 2 нити на спицах 5,5. Обычным способом я набираю с петель плюс 2 кромочные. Я вяжу на новорожденного. Окружность головы 38 сантиметров, глубина шапочки у меня будет 22 сантиметра. Мы будем вязать платочной вязкой. Первую кромочную всегда снимаем, все петельки провязываем лицевыми в каждом ряду. Последнюю кромочную всегда будем провязывать изнаночной. Первую кромочную снова снимаем и все петельки продолжаем вязать лицевыми. Вспоминаем нашу картинку с мерками. Сейчас мне нужна мерка глубины шапочки 22 сантиметра, делю пополам. И я должна связать, получается, 11 сантиметров платочной вязкой. Я связала 11 сантиметров. Теперь потихоньку мы будем убавлять петельки для нашей конусовидной макушки. Кромочную снимаем. Первые 3 петельки нам надо закрыть. 1, 2, 3. Далее вяжем лицевыми до конца ряда. Последняя петелька кромочная и изнаночная. В следующем ряду в начале ряда снова нам надо закрыть 3 петельки. Кромочную снимаем, закрываем первую петлю, вторую, третью. Довязываем ряд до конца лицевыми петельками. Начало нового ряда. Снова в начале ряда мы закрываем 3 петли. Таким образом мы будем делать убавки, пока на спицах у меня не останется 6 петель. У меня осталось 6 петель на спицах, и я их все закрываю. Вытягиваю ниточку подлиннее, обрезаем. Так как я вяжу в 2 нити, одну ниточку я могу обрезать, а кончик другой вставлю в иголку. Ей буду сшивать нашу шапочку. Подвожу нить в середину нашего конуса. Отсюда буду начинать сшивание. Этот кончик я потом спрячу. Будем сшивать, подцепляя кромочные, протягивая иголочку под кромочными косичками. С одной стороны шапочки и под кромочной с другой стороны шапочки.
Не пропускаем ни одну петельку, чтобы у нас не было дырочек в шве. Сшиваем до конца. Вот что у нас получается. Такой милый чепчик. Теперь по низу шапочки для шнурочка мы будем набирать петли. Будем набирать петельки из-под кромочных. Вводим спицу под кромочную косичку. Подхватываем рабочую нить, вытягиваем петельку. Далее под следующую кромочную. И так до конца ряда. Я набрала 32 петли, и мы будем их провязывать резиночкой 1 на 1. Первую кромочную снимаем. 1 петля изнаночная, 1 лицевая. Так вяжем до конца ряда. И таких рядов мне надо провязать 8. Одна петля лицевая, 1 петля изнаночная. В каждом ряду первую кромочную мы снимаем. Над изнаночными вяжем изнаночные, над лицевыми лицевые. Я провязала 8 рядов, и теперь нам надо соединить с наборной косичкой, вот с этими петельками. Подцепляем ее, накидываем на спицу, провязываем лицевую. Снова подцепляем стенку петельки, накидываем на спицу, провязываем лицевую и накидываем предыдущую петлю. Подцепляем стенку петельки, накидываем на спицу, провязываем лицевой, накидываем предыдущую петлю. И так до конца ряда. Вот что у нас получается. Вытягиваем петельку, отрезаем кончик. Все вот эти кончики спрячем, и нам осталось только связать шнурочек. Вязать его я буду из 2 нитей. Крючок у меня номер 5. Делаем узелочек, сильно не затягиваем, вставляем в него крючок. Распределяем ниточки так, чтобы нам было удобно подхватывать и ближнюю, и дальнюю нить. И таким образом провязываем шнурочек. Сначала ближнюю нить, затем дальнюю и протягиваем. Ближнюю нить, дальнюю, протягиваем. Такой шнурочек вяжется очень быстро. Вяжем на нужную нам длину.
конце шнурочка вытягиваем нить. Отрезаем. Делаю двойной узелок. Затягиваю. И кончики нити буду прятать в сам шнурочек при помощи иголки. И второй кончик шнурочка прячем аналогично. При помощи крючка я сейчас ставлю шнурочек в наше полое отверстие. И отправляем его стираться и сушиться на горизонтальной поверхности. Я прикрепила помпончик. Такой озорной, красивый чепчик у нас вышел. Очень мягкий и тепленький. Спасибо вам за внимание. Не забудьте подписаться на канал, чтобы не пропускать новые видео. Будем вязать вместе.